своей младшей сестрой Вероникой. Всем привет! Меня зовут Вероника, мне 5 лет. Сегодня мы вам расскажем, как мы проводим лето на юге у бабули. Вероника, давай посмотрим, как работает камин. Пока бабушка ушла, нам очень стало интересно, что в камине и как он работает. Давай. Ничего в нем нету, только дрова. Давай попробуем зажечь. Давай. А как он работает и как его зажечь? Не знаю. Нужно будет разобраться. Так, давай подумаем. Давай. Нам нужна будет зажигалка. Да. Что нам понадобится еще? Только зажигалка, да? О, ко мне пришла подружка. Пойду ей открою. Лиза, пап, привет. Поможешь нам разжечь костер в камине? В камине? Да. А за вами кто-то смотрит? Нет, у нас бабушка ушла в магазин. Ну что, Вероника, ты разобралась? Нет, я не знаю, как его включить. А тут не надо ничего включать, его нужно разжигать. Давайте сначала зажгем свечку. Давай, а давай плавится. Свечка готова, да? Осталось... Камин надо как-то зажечь. А давайте мы его все вместе зажжем. Давайте, нужна зажигалка опять? Нет, давайте воспользуемся спичками. И тут. Не успела. Дай-ка я попробую. Держи. Ну вы поняли? Я Да. поняла. Я тоже поняла. Сейчас попробую я. Сейчас подойду к камину. Карин, я боюсь. И не бросай туда сейчас. Давай я. Сейчас. Попробуй-ка ты. Можно я тоже? Нет, ты еще слишком маленькая. Следи уже пока что. Вдруг моя сейчас загорится. Там еще немножко бросай. Дай-ка я тебе попробую. Сколько там осталось? Всего лишь одна. Можно попробовать? Да. Девочки, дайте мне. Нет, ты маленькая. А где бабушка? Она ушла в магазин. А вы не боитесь, что ничего не получится? Не боимся. Боится. Ну, думаю, должно получиться. Стойте. Нужно аккуратно поднести. Аккуратно. Все, отпускай. Сильно зажми. Все, хватит. Нет, надо еще. Для такого большого камина. Да не боюсь. Все. Вау. Вот видите, никакого электричества тут не надо. Так. Видите? Вот так работает камин. А давайте еще дров подкинем. Пусть Давайте. вообще хорошо будет. Давайте. Да. О, можно я тоже? Да, вот это вот дело. Тоже осторожно, конечно. Оп. Давайте. Карин, ты чё? Аккуратненько. Раз. Давай. Оп, молодец. Я думаю, еще одна. Их. Давай. Все. Вау. Вот так. И никакого электричества не надо. Прикольно. А вы говорили, как его включать? Согласна. Я пойду принесу то, что нам понадобится. Хорошо. Ух ты, Сосиски. сосиски. О, вкусная, надеюсь. Огурцы и хлебушек. Ух ты ж. Давайте берем по сосисочке. У меня не получается почистить. Конечно, понадобится же ножик. Осторожно, ножик очень опасный предмет. Не волнуйся, я справлюсь.
очищаем. На, бери ножичек. Хорошо. Давайте. А отрежь вот это мне тоже. Хорошо. Давайте, девчонки, чистите. Держи. У кого получилось? У меня да. У меня сейчас, возможно, получится. А у тебя? Сосиску. А то моей места не хватит. Неплохо у тебя. Молодец. Так, сейчас я немного у тебя тут поправлю. Можно я вот эту сосисочку попробую пожарить? Я никогда просто не жарила. Давайте еще раз воткнем эту несчастную. Я пойду жарить. Аккуратненько. Пожаришь мне? А я пожарю. Вот это моя. Стой, я тебе пожарю. Хорошо, пожарю. Это я боюсь. Сейчас мы поджарим и будем кушать. Да, вкусно получится. Думаю, на огне можно и не жарить. Подбас огоньку, подкинь. Вообще там, знаешь, какой есть секрет? Что нужно жарить не на огне, а на углях. Да? Да, серьезно. Ну, я не Держу знаю. так на углях. Девочки, давайте, у кого быстрее поджарится? Ну ты же такой маленький огонек. Надо жарить на углях. Так, Я сосиска быстрее поджарилась. а это уже не важно. Чувствуете? Дым? Чем-то пахнет. Ну чем? Отсюда дымом. Дым. Так, если бабушка придет и учувствует этот дым, нам будет. Давайте быстрее потушим. Давайте, ну чем? Давайте дуть. Не получается. Да я только учился. Что же нам делать? Мы закроем дверь. Давайте. Уже перестало пахнуть. Стоп, это я ее. Давай. А ну-ка помогайте мне. Стой, давай с этой стороны, будет получше. Давай. Нужно еще. Давай вот этой штукой. Интересно. Интересно, что это за штука, да? Да. Ладно. Ой, нет, нужно ту дверь. На, держи. Давай. Так. И не пахнет. И не будет пахнуть, и не пахнет. Да. А вы знаете, что если оставить пожар в лесу, то он разгорится и получится очень большой огонь. Так он, ребята, называется пожар. И я знаю одно стихотворение, которое вас научит, как можно оставлять камин или что-то другое, а как нельзя. Давай. Самуил Маршак. Пожар. Мать на рынок уходила, дочке Лене говорила: печку, Леночка, не тронь, жжется, Леночка, огонь. Только мать сошла с крылечка, Лена села перед печкой. Щелку красную глядит, а в печи огонь гудит. Приоткрыла дверцу Лена, соскочил огонь с полена, перед печкой выжег пол, влез по скатерти на стол, побежал по стульям с треском, вверх пополз по занавескам, стены дымом заволок, лижет пол и потолок. Но пожарные узнали, где горит, в каком квартале. Командир сигнал дает, и сейчас же, в миг единый, вырываются машины из распахнутых ворот. Вдаль несутся с гулким звоном, им в пути помехи нет, и сменяется зеленым перед ними красный свет. В 5 минут автомобили до пожара докатили, стали строем у ворот, подключили шланг упругий, и, раздувшись от натуги, он запил, как пулемет. Заклубился дым угарный, гарью комната полна, на руках Кузьма пожарный вынес Лену из окна. Он, Кузьма, пожарный старый, 20 лет тушил пожары, 40 душ от смерти спас, бился с пламенем не раз. Ничего он не боится, надевает рукавицы, смело лезет по стене, каска светится во тьме. Вдруг на крыше из-под балки чей-то крик раздался жалкий, и огню наперерез на чердак Кузьма полез. Сунул голову в окошко, поглядел. Да это окошко, пропадешь ты здесь в огне, полезай в карман ко мне. Широко бушует пламя, разметавшись языками.
лижет ближние дома, отбивается Кузьма, ищет в пламени дорогу, кличет младших на подмогу, и спешат к нему на зов трое рослых молодцов. Топорами балки рушат, из бронспойтов пламя тушат, черным облаком густым под ногами вьется дым, пламя ежится и злится, убегает, как лисица, а струя издалека гонит зверя с чердака. Вот уж бревна почернели, злой огонь шипит из щели. Пощади меня, Кузьма, я не буду жечь дома. Замолчи! Огонь коварный, говорит ему пожарный. Покажу тебе Кузьму, посажу тебя в тюрьму. Оставайся только в печке, в старой лампе и на свечке. На скамейке у ворот Лена горько слезы льет. На панели перед домом стол и стулья, и кровать. Отправляются к знакомым Лена с мамой ночевать. Плачет девочка навзрыд, а Кузьма ей говорит: не зальешь огня слезами, мы водой потушим пламя. Будешь жить да поживать, только чур не поджигать. Вот тебе на память кошка, подсуши ее немножко. Дело сделано, отбой. И опять по мостовой понеслись автомобили, заклубили, зазвонили, мчится лестница, насос, вьется пыль из-под колес. Вот Кузьма в помятой каске, голова ему в повязке, лоб в крови, подбитый глаз. Да ему не в первый раз. Поработал он недаром, славно справился с пожаром. Вот такой вот стишок, ребят. Молодец. Ребенок, а можно мне одного? На, возьми. Спасибо. Давайте осторожненько, да я думаю, ничего. Да, ты только котята допустим, что я не уверена, что там что-то хорошее. Глянь, все потухло. Все, закрывай. Все. Это стихотворение рассказала моя лучшая подруга Лиза Ковалева. Сейчас она расскажет вам подробнее о этом стишке. Первый раз я рассказала это стихотворение в 1 классе и заняла 1 место. Потом во 2 классе. Когда вернулась бабушка с мороженым, она учуяла, что мы делали пикник у камина. И мы признались, конечно же, и мы не получили мороженое, а кое-что другое. Запомните, ребята, никогда не нужно повторять за нами. И это был пример того, чего делать нельзя, особенно когда дома нет взрослых. Спичка, детям, не игрушка. Если вам понравилось это видео, Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Пока-пока.